Бушует океан с богатством из глубин, безмерна живность в недрах на плаву. Все Творца создал и дивно сохранил среди китов-гигантов и торпед-акул. Во впадинах земли, где осьминог прилип, неимоверное количество опасностей, страшилищ. Запасом щедрым хвалится прилив. Вы в пользу Бога это отправить не решили? Не зря Писание глаголит, что озера, собрание вод любое, пусть и мелких, морями прозовутся одно лишь мертвым, не убывающее, будто дно без щелки. Все из воды произошло когда-то, но что есть вечер, что есть было утро, 100 миллионов лет шипели гады, и к одному из них подходим с дуру. В какой же день вода произошла, стоявшая, как зеркало без ветра? Была от ангелов тогда Творцу хвала, ведь третья часть отпали, стали черти. Что было там, внутри подводной суши, алмазы, нефть, гремущий газ и уголь? Огонь вулканов той водой потушит, оставив с дыркой усещенный куколь. Вода, когда сумела разделиться на пресную, соленую, курорты, и самой грязной возвратиться чистой, дистиллированная в голубой реторте. У моря звери страшные заначки, козел и овен воцарялись прежде, то Божий план нельзя переиначить, и чудище еврейское за ним зубовный скрежет. Там море, океан, озера и пруды несут в себе прообразы на пользу. Народы все есть море с Голгофкой посреди. Дождь охлаждает пыл на поворотах скользко. 9 августа 2009 года.